Северный ветер, главное. Нифига, шиповник, ты видел? Проще свернуть, блин, удочку, чем продираться с ней таким зарослям. Потом что? Есть интересное что-то. Уралка. Ух ты, тут тоже ведь внутри места какие. Вообще. Места супер. Надо кинуть. Прекрасное место. Ух ты, нифига себе. Поклевка. Ага. Какой маленький рызок. Беги. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Серега, ну что там у тебя? Красавелла? Вон там место хорошее. Кошкам пойдет. Местечко. Ух ты, какой перекат. А там еще. Вот это место. Огонь. Надо туда. Подходить надо. А нафиг я сюда пошел? Здесь 100% стоят они. Ну или эти мелочь стоит еще тоже как вариант. Вон Хариус. Хариус стоит. Видел я сейчас, он там блеснул. Вот под тем берегом. Сейчас хватанет сразу. Ага. Видели? Сейчас схватит. Ух ты, ни хрена себе, какой Хариус. Прямо тут стоит. Хороший Хариус. Вот это, ребята, Хариус. Стойте, стой, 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 стой. Вот это уже Хариус, ребят. Видали? Какой красавец. О, какой красавец. Уже можно брать. Смело.
Нет. Ух ты, блин. Прикиньте, ребят, какие тут хореза клюют. Вот это уже кое-что. Ты что, тут не поймал? Подожди-ка, Серега, меня. О, место вообще огонь. Сука. Вообще, они очень осторожно клюют. Большой, да, был? Вообще никто не дерет. Пускай поутихнет. Дай-ка мне снасть. Смотри. Ты сколько бубей одеваешь? 3-2. Одевай 3-4. Стой, отпущу. Удивительно. Ну я тоже буду переходить. Нифига, он тут рыба играет. На... Да нормальная вода. Самое то вода. На, осторожно ходить. Хотя бы видно эти коряги.
Мы еще... Здесь стопудово крупняк. Сразу же. Я хотел перезакинуть. Сразу же взял. Хороший. Мелочь клюет. Теребит. Иди оттуда. Вот это харизма. Стой, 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 стой. Вот же место-то вообще. Вот это вот вообще место. Суперовое.
Красавец. Нифига, на поплывок, блин. Выходил на поплывок.